Весна, сколько надежд, мечтаний о новых чувствах, новых встречах и открытиях готовит нам это время года. В стихах про весну столько красок и свежести. Давайте учить их вместе с нами, детьми, и радовать родных. Давайте сочинять их вместе. О весне сочинили бабушка и я, а в марте солнце светит ярче, а в марте птички веселей, становится нам в шубах жарче, зато и снег тает смелей. На детские площадки спешат детишки, и даже если дома ждут их книжки, на улице зовет всех солнце, а в лужах блики солнышка сидят на тронцах. Мечтать пора нам начинать о новой жизни и веселье, и бабушка моя уже посматривает на качели.